Я уже серьезно поверила, рубрика еще не закончилась, я хочу накупить еще раз на это только уже рекламы, это было бы быстрее, и попробовать ему дать еще раз, может с ним еще что-то произойдет, поехали. Короче, сегодня мы будем просто, это, это у нас сегодня будет просто симулятор просмотра рекламы, будем просто смотреть рекламы, да, Хуанчик Ведь э, он у нас теперь гибрид, красавчик у нас теперь. Мы сегодня будем чисто смотреть рекламки, поехали. Кстати, вдруг, если кому-то интересно, то игра называется Crazy Juan, сумасшедший Juan. Это так, если кому-то интересно. Первая рекламка готова. Двигаемся следующую. Следующая. Вход пошла. Еще плюс 100 монеточек. Вау, well, спасибо. Еще плюс 100. Включаем все 100 монеток. Поехали дальше. Все плюс 100. Ура! Осталось еще чуть-чуть. Ням-ням-ням. Предпоследняя реклама. И осталась последняя реклама. Ну, наконец-то все. Мы выключаем интернет. И сейчас будем дивиться, что произойдет с нашим Хуанчиком. Ну что ты, родной? Давай, повтори бутылочки. Я вижу, тебе сильно понравилось. Приятного аппетита, родной. Коль. А самое виноватый, надо было в не садить. От сидишь круглими сутками, а то я позвонила щек все, и все. И все, тепер так и ходить будеш. Я, я не бував нікого, вообще не садиться по цьому. Я не, не знаю ніякого хвана. Фуууу, надіраловка! Стоп, подожди. сало восемь рук! Ой, шесть! Так он не так что, просто бесконечно будет расти и все. Тоди я зараз поставлю на паузу. Накуплю миллиард тысяч сексиллионев, сексиллиардов Монет накуплю себе несколько тысяч зелий. И вся, вся, вся скоро скормлю ему. Побачим, сколько у меня потом в рук будет. Поехали. Вы думаете, я шучу? Сейчас, следующий кадр у него... Следующий кадр у меня уже куча монет. Сейчас побачите. А, точнее, не куча монет, а куча зелий.